Это серия просто будет. Прохладно сегодня. Да, согласен. Я хотел снять ролик по колбасу, но не мог из-за обстоятельств, и поэтому решил записать один ролик по скулбою. Так, ставим, наверное, нормально. И так, один оставим, наверное. Я вот игрушку до этого играл, поэтому погнали. Ай, да, куда ж ты Хватит мечтать, пора отдыхать. Таежная баня. Традиции русской бани Да. и европейская спа-культура. Если тебя тоже бесит эта реклама, ставь лайк. Все, погнали, начинаем. Я уже и немножечко до этого в эту игру играл, Хочу жить свободно. поэтому какие-то азы знаю. Так, что у нас тут ничего, тут не... Фонарик. Но думаю, буду сегодня сбегать через крышу, а не через ворота. Мне этот способ побега больше нравится. Так, дальше. Включаем, давай компьютер, давай заводись. И вот вам мой первый совет для новичков. Ну, такая подсказка. На компьютере Андрея пароль всегда Andrew 2002. Всегда такой пароль. И когда вы хотите выйти из компа, нажимайте не выключить, а режим сна. И вот, допустим, я нажал на клавиатуру, и он опять включился. А если выключить, мне придется опять нажимать на эту кнопку, вводить пароль и т.д. и т.п. И музыку лучше не включайте. Просто на вас родители загрятся. Так, ладно, погнали, я думаю, сначала по базе заглянем. Ага. И вот многие задаются вопросом, что в этом ящике, который заперт, который мы отпираем при помощи заколки. Там может лежать одна батарейка. Но она вам не нужна. Она вам нужна, если вы будете сбегать через ворота. Нужно срочно где-нибудь А так спрятаться. ее можно даже не отпирать. Так, Надеюсь, я ничего не забыл. все, так, мы поставили ключ, забрали. Все нормально. Здесь кто-то был? Да, я тут был, Динаска. Ну, вроде все на месте. Ура, я рад. Так, что мы тут? Вроде Ой, я принесло. забыл, что там на желтом. Буду сейчас возвращаться, идти смотреть. Так. Тут ничего нет. Да, тут ничего нет. Все, идем тогда. Да, все, идем. Надо посмотреть на кубик Рубика. Чтобы вспомнить, что она, когда посмотрю. Желтый. Вот. Получается, желтый. Желтый, синий, синий, синий. Синий, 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 желтый. Оранжевый, красный, красный. Так, красный, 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 синий, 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 зеленый, белый, оранжевый. Угу. Да, я сейчас все равно буду возвращаться. Пока я задний присест не запомню, как обычно. Синий. Синий, синий. Так, тут. Красный, красный. Короче, я такой навалил, что случайно нажал пропустить головоломку. И тут, оказывается, батарейка офигенная. Так, смотрите, вот поливать елку. Отлично. Возможность побыстренько залутать кухоньку. Так. Придем через крышу, для начала врубаем вот вытяжку. Нужно устроить дымовую завесу. Так. Ага, размечено! Сначала облутаем вот эту сторону. Так, вот так, вот так. Ничего нет. Ничего. Так, отвертка. Не знаю, что за решеткой. Я не знаю, пригодится она мне или нет. Так, включаем, все, валим. Твою мать, какой... Тихо, тихо, что сегодня... Не знаю, что сегодня как-то плохо управляется. Мать, давай быстрее проверяй. А, батя еще написали, блин. Я не могу выйти, батя меня спалит.
здесь случилось? Ничего не случилось, успокойся. Опять мне мерещится, что что-то не так. Все нормально. Маги ходят. И... Спокойно, все. Нихрена не угомонились. Это мать еще. Ой, блин, О, все, сколько дыма! нормально. Что-то придавило. Пойду схожу. Кстати, это возможно собой комнату бать полностью. Так, давай. Не отливай. Давай, быстрее. Ага, отлично, все. Быстренько. Так, лучше кладовка, отлично. Тут найти лавочка, наверное, знаю где. Тихо, так. Батя руки моет? Да. Нет. Все, помыл. Вернуться в комнату. Так, главное не забыл, что это нормально, меня могут проверить. Это легко, это нормально. И меня могут проверить. В этот момент могу быть на улице. Это будет очень плохо. Так, сразу что делаем вот так вот. Прям подсобку. Если только найти лампочку. Это будете забираем. Это нам пригодится. Будем прыгать через крышу. Сразу еще. Кто так пасует вообще? Вон лампочка, кстати, лежит. Отлично. Забираем еще халявную ступенечку. Забираем лампочку. Так. И забираемся в кладовку. Ни черта не видно. Угу, давай. Опять не Тут. туда! Тут у нас прет насекомых. Отлично. Это нам привет. Зарядка нам не нужна нафиг. Такое место забивать. Тут ничего нет. Да, тут ничего нет. Я еще у мамы не полностью все облутал. Да, кстати, вот еще вам один совет. Когда вы звоните, звонок, можно встать, и мать вас не заметит. Но это не точно. Она иногда случаются такие баги, что она тебя замечает. Надо быстренько лутаться. Молоточку вижу. Так, все. Облутали, теперь возвращаемся в комнату, потому что мать, да, возвращается. Вот я бы показал, как надо. Все, давай, уходи. Так, все. Да, на кухня, окей. Я вроде все облутал. Так. Ага, вон. Тихо. Так. Не, вон, спокойно, нормально. Так. Быстренько пробиваем. Ничего, нормально. И да, я мясо не забрал. Блин. Так, все, батя, успокойся. Ну, вроде ничего и не Отлично, шланг забрали. Так, сразу его включаем. Не вовремя. Кто это? Твою дивизию. Это не вовремя. Вроде никого. Тихо. Наверное, почувствовал. Тихо, блин. Меня спалили. Ладно, затаскаем сразу в бочку. Ой, не, меня догонят. Надо хотя бы включить. Не успел. Да. Метлу в зубы и пошел, чтобы ни единой снежинки не было. Угу. Надо шланг включить просто и все. Чтобы получить еще один предмет. А что там? А там снотворное нам не надо. Ну, вроде снотворное. Нет, не точно.
Я могу включить сейчас? Блин, не могу, жалко. Ага. Так. Давай. Ужасная смена. Просто ужасная. Тут еще давай. Быстренько. Смотри мне, еще раз что-нибудь натворишь, и будет очень, очень плохо. Угу, понял. Итак, один раз нас все-таки словили. Но мы имеем... Так, сейчас мы заберем еще мясо. У нас есть 2 доски. 3 у собаки. У нас есть гвоздь, у нас есть молоток, у нас есть пряность насекомых. В принципе, для побега нам всего достаточно. Еще мясо заберем. Так, ну открыто, отлично. Ну вот. Я надеюсь, она меня сразу проверять не будет. Так, а бочки. Бочки снотворные, да. Так что спокойненько. Ага, мать зашла. Да, мать зашла. Так, тихо, не ори. Дай доску. Спасибо. Так, крепим это вот сюда. Вот застучим. Сюда голову застучим. Нормально, нормально. Смотрим. Пойдет проверять. Так. Ужасная смена. Угу. Просто ужасная. Мы забираем все в окно. И вот сюда. Ой, проверяй быстрее. Погожу. Все, тебе кажется, успокойся. Опа. Кто-то написал. Надо бы проверить. Так, нам надо продать дом. Сейчас зовет на комнату, да? Что? Была? А, точно, я же сама ее открыла. Фух. Уже кто-то был за шкаф бежать. И да, сейчас. Вот он еще один советик. Если вас спалили родители, бегите в свою комнату, открывайте вот этого шкафа, точнее 2 его верхние дверцы. Да, вроде успокоилась. Открывайте вот эти, что с FPS. Открывайте вот эти вот 2 верхние дверцы и становитесь за шкаф. Тогда все будет нормально. Ну, это уже Что с позор. FPS, я не понимаю. Он проседать начал. Так, ладно, все, нормализовался. Ни хрена не нормализовался, опять лагает. Так, ладно, это нам не помешает сбежать. И... Давай. Забивай спокойно. Залазим на чердак. Что ты Еще возишься с 60 шайбой? FPS, отлично. Так. Так, забираем гвоздодер. И валим отсюда все. Когда вы выбираете на крышу, у вас есть 2 варианта. Когда вы выберетесь на саму крышу. Кстати, когда вы сломаете вот эту вот доски и заберетесь. Если вы будете играть на практике, то за вами погонятся родители. Да сколько можно уже? Есть Куда это ты 2 собрал? варианта. Можно скорее бежать. Можно вот тут по проводам пройти. Все. Отлично, все. Бегите. Бегите нахуй. Беги нахуй. Все. Кто-то еще попал, и беги нахуй. Беги, гуляй. Мы пока подумаем, что с тобой сделать, когда вернемся. Итак, все, мы сбежали. Это была одна из концовок. Всем спасибо и давайте. Всем пока. Ставьте лайки, подписывайтесь на мой ТГ канал.